Всем доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Сегодня будем разбирать чашечку, что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает, на события ближайшего будущего, что стоит на пороге и кто. Давайте начинать. Прежде вас попрошу подписаться на канал, кто еще этого не сделал, поставить лайк этому видео заблаговременно. Спасибо вам заранее, а мы начнем, видимо, со стенок чашки. Так, смотрите, у вас приглашение либо на прогулку, либо встреча. Вот здесь двое друзей, и кто-то явно третий лишний. Вас могли позвать на прогулку, а потом впоследствии выяснилось, что еще придет какой-то третий человек, которого вы не ожидали увидеть. Вот здесь акцент на голову. Либо думаете очень много, рассуждаете внутри себя о какой-то прогулке. Кстати, прогулка здесь опять дерево, либо парковая зона, либо там, где есть деревья, у вас, может быть, вдоль дороги какой-то понасажены. Либо думаете на прогулке, либо, знаете, после прогулки какая-то головная боль. Вот акцент на головную зону у вас. Смотрите, вот две руки протягиваются, договариваетесь о полотке, либо перемене общей с каким-то человеком, либо о поездке совместной с каким-то человеком. У вас на этой поездке происходит переоценка, ценностей или каких-то важных вещей для себя. Вот вы поднялись на новый уровень и рассуждаете теперь о многом. Вот в буквальном смысле гость какой-то спешит к вам в дом. Человек, который придет к вам в дом. Гость, стало быть. Так, здесь у нас такая яркая собачка обозначилась. У вас у друга или у подруги в самое ближайшее время, скорее всего, семейное. Но это не перемена, это скорее новый цикл какой-то в семье. Вот, что-то затянувшееся, что-то было затянувшееся, то есть ничего не развивалось, и вот сейчас какой-то переход в новый цикл жизни, в новый этап жизни, у кого-то перемена, вот связанная с чем-то новым у друга вашего или у подруги. Так, давайте смотреть на блюдечко, события недавнего прошлого. Вот смотрите, по этой семерочке еще и семерка вторая внутри. Недавний период времени был скорее омрачен чем-то, вот по этой обильной гуще. Думали очень много, раздумывали очень много о планах наперед, пытались найти какой-то просвет, как найти решение некой задачи в вашем поле зрения. Еще в недавнем прошлом, вот смотрите, вы стоите на крыше дома, расчищаете что-то. Здесь двойка и шестерка. Вот на самом деле что-то хорошее должно было произойти в доме. Либо в буквальном смысле, в физическом смысле вы чистили, может быть, крышу дома, или, может быть, снегом навалило, и вы расчищали крышу. Или вот какой-то явный сдвиг произошел в доме, причем в вашу успешную сторону по этой шестерке. Какая-то перемена радостного для вас характера в недавнем прошлом. Также здесь, смотрите, обозначены двое или еще кто-то третий есть, трое людей очень эмоциональных. Вот девушка, женщина постарше, или разговор о ком-то еще третьем, или присутствие третьего лица еще здесь. Говорят очень много, разговаривают, и эмоций очень много, что-то очень животрепещущее, очень эмоционально обсуждают здесь. Какие-то эмоциональные вопросы. У вас, смотрите, в недавнем прошлом произошла в несколько этапов передача чего-то через несколько людей. Вот одна передача, потом кому-то передали, потом еще кому-то передали, потом вам передают, и вы еще кому-то передаете. Вот здесь мне слегка напоминает этот процесс, как передача, переливание из пустого в порожнее. Может быть, никому не нужная вещь, и никто не знает, куда ее отдать. Вот одному не нужна, второй передал, третьему не нужна, четвертому передал и так далее. Я вижу, что и вы здесь кому-то передаете. Может быть, что-то ненужное отдали, и вы сейчас ломаете голову, куда эту вещь сейчас пристроить. Давайте переходить к чашечке. Кто стучит, что гремит, что на пороге стоит. Так, давайте с основного образа начнем, с дна. Вот смотрите, у вас в руках темная луна. Какой-то вопрос требует в самое ближайшее время выяснений. Я вам скажу, что выяснение вопроса или продвижение вашего вопроса заключается в опять, вот вы на горе стоите, на гору идете, в гору поднимаетесь, то есть какое-то ваше действие, ваше преодоление, вот ваша трудоспособность здесь будет играть решающую роль в отстранении, устранении какого-то неясного момента. Вот по темной луне все, что касается путаницы, запутались, потерялись, не знаете ответа, но вы на гору вступили очень четко. Давайте начинать с самых низов. Так, во-первых, у вас в рабочей среде после затяжного момента какой-то стабильности, вот у вас стрелка наверх и цифра 1 в руках. Вы поднимаетесь на работе, вот опять вы в шляпе,
на какую-то новую ступень, какое-то продвижение в работе качественное. Вам здесь даже есть что отпраздновать. Вот вы втроем объединились рыбкой. То есть кто-то вас поздравляет, кто-то вас, не носит на руках, но точно есть повод для празднования здесь, в рабочей ситуации. Какое-то продвижение на ступеньку выше стали. Так, здесь смотрите, опять несколько силуэтов домов обозначилось вот во всей этой эпопее. Какой-то период 2-дневный или 3-дневный вас ждет, когда необходимо будет либо монотонную работу по дому совершать, либо какие-то действия для разруливания задачи относительно дома, опять же, совершать. Вот такие изолированные здесь кабинетики мне напоминают вот опять бюрократический аппарат, возможно. То есть будете ходить по кабинетам, что-то спрашивать. Здесь вы с домом, в вопросах дома, или у вас здесь 2 дома, вот больше на 2 крыши, похоже, с кем-то не сошлись. Вот хочется успеха, хочется продвижения, но вы в одну сторону смотрите, а человек, с кем необходимо договориться относительно дома, в другую. Вот либо спор, либо дискуссия, либо попытка найти компромисс в 2 домах или относительно дома со вторым человеком. Так, вот здесь куда-то вы бежите. Важно будет куда-то успеть. У вас все части, все конечности из птиц состоят. Успеть, например, написать кому-то, или успеть ответить кому-то, или успеть спросить кого-то. Очень важный здесь момент. Но я вижу, что вы успеваете ко времени. У вас очень эмоциональным является вопрос выдвижения куда-то. Вам кто-то может говорить о том, что пора. Вот смотрите, изо рта, в данном случае женщины, выходит рука и наказывает: пора уже вот выдвигаться куда-то. У вас это действие, выдвижение ваше успешно закончится, однако сейчас полно страхов, опять акцент на голову, вот в зону лба, думаете, очень много размышляете, какие-то моменты прошлого имеют значение, смотрите на прошлое. Так, давайте с основных картин. С каким-то человеком вы здесь обсуждаете то, где человек более опытнее вас. Вы с этим человеком стоите вроде как на равных, но у человека гора повыше вашей. По троечке этот момент происходит через 3 периода времени, 3 часа, 3 дня, 3 недели. Но этот вопрос и решается по троечке тоже. Вот когда спросите, вам человек в тот же период времени и ответит. У человека больше компетенций здесь, чем у вас. Человек более опытен. Или вы, например, спрашиваете кого-то, чье поле действия вам интересно. То есть спросить у компетентного человека. Такой здесь момент. После этого разговора вы этим опытом пользуетесь человека. Вот смотрите, из этой горы садитесь в корабль этого человека, его благодарите или ее за помощь, потому что для вас это продвижение. То есть тот совет, который был дан вам, для вас этот скачок, толчок для перемены, для какого-то выдвижения, продвижения. Смотрите, вот в буквальном смысле здесь происходит расплата за ваши страдания. После преодоления чего-то, причем по 8, несколько раз пришлось что-то переделывать или куда-то ввязываться по этой горке, вы сейчас получаете цветок, получаете награду заслуженную. Причем у вас шапка, олицетворяющая то, что вам эта награда, эта победа досталась заслуженно. И вот еще символ того, что все по плану. Как должное, в качестве должного получаете награду за свои прошлые преодоления, за свои пройденные задачи, пройденные горы, пройденные препятствия. Для вас этот вопрос, вот смотрите, либо с буквой А связан. Опять по 7 было трудно, что-то решали долгое время. Это либо в работе, вот по этой букве Р, либо заслуженная радость, заслуженная победа, вот в этой ситуации, в этом ключе. Так, по 3. Принимайте решение, и здесь оно судьбоносное, какое-то жизненно важное решение. Вот из шапки опять 2 альтернативы. Дело касается, возможно, вашего какого-то блага. Вот мешок перед глазами маячит, и вот еще целая рыбка над головой. То есть принятие решения жизненно важное о доходе или о распределении ваших накоплений, может быть, или о будущей зарплате, или о настоящей зарплате. Дело опять касается общения, согласования вот этого момента вашего с кем-то еще. Или 2 области вашей жизни необходимо будет как-то скомпоновать. Вот одна из них, видимо, доход, зарплата, ваше благо, ваше благополучие с наличием какого-то человека. Так, давайте переходить к блюдечку. Что стучит, кто гремит, что на пороге стоит. Во-первых, 2 победоносные здесь позы. Вы сперва
выглядите как не при делах, у вас здесь пассивная позиция, я сбоку постою, с краю постою, и вот здесь вот символы саморефлексии, очень много процессов происходит у вас внутри, переживаете о чем-то, и поэтому не можете ввязаться вот в сам этот процесс. А внизу процессы, вот первый силуэт, поднимающий руки наверх, победоносное движение, и вот еще человек побеждает что-то. Вот по этим камням и высоте силуэтов я могу сказать, что это опять же что-то, какие-то бюрократические проволочки, которые удалось одолеть, преодолеть, пройти, с ними разобраться, расквитаться, что-то преодолеть. Либо вот какая-то, я не знаю, что-то стоящее над уровнем человека, то есть какая-то, может быть, корпорация или компания большая, или значимое общественное лицо, может быть, то есть выше уровня человека. Вот в этом контексте с вашей стороны происходит какая-то победа, какое-то улучшение. Вы здесь очень счастливы, очень рады. Что-то получилось взять, что-то получилось преодолеть, что-то удалось. Так, у вас здесь, смотрите, сидите под какую-то музыку. Сидите, сидя и слушайте музыку. Здесь кто-то с вами еще вместе синхронно сидит. Либо это, может быть, концертный зал, где слушают музыку, или, я не знаю, где еще сидеть можно и слушать музыку. Может быть, в поезде ехать, или в машине, или, я не знаю, в самолете лететь под одну и ту же музыку. Вот опять вам в работе мерещатся новые горизонты. У вас здесь в руках подзорная труба, выглядывание до перспектив в рабочей сфере, рабочем процессе. Что вам светит? Что дальше? Куда я иду? Что меня ждет? Вот такие вопросы вы задаете в самое ближайшее время. У вас вот этот момент вызывает череду новых событий. Вот вы здесь в самом конце блюдца. Куда-то идете дальше, куда-то направляетесь. Итак, мои дорогие, вот такая чашечка на сегодня. Как всегда вам желаю, пусть весь негатив останется только в этой кофейной гуще. Пусть в вашей жизни проиграются только радостные, счастливые, приятные моменты. Всем роскошного дня, всем замечательного настроения, всем до встречи, всем пока-пока.